Здравствуйте, дорогие мои мальчики и девочки! Рассаживайтесь поудобнее. Я вам расскажу новую сказку. Русская народная сказка «Колобок». Жили-были старик со старухой. Вот и говорит старик старухе: «Поди-ка, бабка, по коробу поскреби, по сусеку намети, наберешь муки на колобок». Взяла старуха крылышко, по коробу поскребла, по сусеку намела и наскребла муки горсти две. Замесила муку на сметане и состряпала колобок. И жарила колобок в масле и на окошко студить положила. Колобок полежал, взял, да и покатился с окна на лавку, с лавки на пол, по полу к двери, прыг через порог, да в сени. Из сеней на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота, а дальше... А дальше в лес покатился. Катится колобок по дороге. Навстречу ему заяц. Колобок, колобок, о, я тебя съем. Не ешь меня, заяц, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по амбару скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, и от тебя, заяц, подавно уйду. И покатился по дороге, только заяц его и видел. Катится колобок, катится по лесу, навстречу ему серый волк. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по амбару скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от тебя, волк, подавно уйду.
и покатился по дороге. Только волк его и видел. Катится колобок. Навстречу ему медведь. Колобок, колобок, я тебя съем. Где тебе, косолапому, съесть меня? Я колобок, колобок, по амбару скребем, по сусеку метем, на сметане мешон, да в масле прижон, на окошке стужон. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от тебя, медведь, подавно уйду. И опять покатился колобок, только медведь его и видел. Катится колобок, катится по лесу, а навстречу ему лиса. Колобок, колобок, куда катишься, дружок? Качусь по дорожке. Колобок, колобок, спой мне песенку, дружок. Колобок и запел. Я колобок, колобок, по коробу скребен, по сусеку метем, на сметане мешом, да в масле прижом, на окошке стужон. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя ушел, и от себя, лиса, нехитро уйти. А лиса и говорит: ах, песенка хороша, да слышу я плохо. Колобок, колобок, сядь ко мне на носок, да спой еще погромче разок. Колобок вскочил лисе на нос и запел погромче ту же песенку. А лиса опять ему: колобок, колобок, сядь ко мне на язычок, да пропой в последний разок. Колобок прыг лисе на язык, а лиса его гам и съела. Тут и сказочки конец, а кто слушал, молодец.